Смотрите, снимаю снимающего. Блядь, только хотел снять, он уже камеру унес. Вот гад, блядь. Да, ТВ-21, блядь, ушло. Вот так вот работает ТВ-21. Хотел показать дом. Давайте я вам покажу и быстрее в YouTube отправлю, чем этот дядя дойдет до редакции до своей. Вот, видите? Хорошо сделали. Все, сейчас отправляю в YouTube.